Greetings, students of the 8th form, and today we are going to look through across the curriculum section of our wonderful Spotlight 8 study book. Здравствуйте, уважаемые восьмиклассники! Сегодня мы разберем с вами секцию Across the Curriculum нашего замечательного учебника Spotlight 8. And this time this section is devoted to science. В этот раз эта секция посвящена предмету наука. Reading section and exercise 1. Look at the pictures. Have you ever seen or experienced any of these natural phenomena? Нас просят посмотреть на картинки и сказать, приходилось ли нам видеть, либо испытывать на себе, переживать любое из этих явлений природы. And the pictures. We can see a tornado. Здесь у нас торнадо, довольно страшная картинка, на мой взгляд. And there is hail. Это у нас град. То есть иногда достаточно крупные кусочки льда у нас круглые падают с неба, как мы видим, в совсем неожидаемый для них период, то есть когда-то летом. И так как в основном мы живем в местности, для которых торнадо не характерен, мы можем сказать I have seen hail in real life, but I haven't seen a tornado. То есть град мы наверняка видели, а вот торнадо вряд ли. And there is another question. How does each phenomena occur? Read through and check. Как у нас возникает каждое из этих явлений природы, нас просят прочитать тексты и проверить. Но для начала давайте попробуем ответить на вопрос. Tornadoes are formed when warm air near the Earth's surface rises and meets with cold air. Hail is formed when raindrops are blown up into the clouds by strong winds. Instead of falling to the ground immediately, the raindrops freeze. То есть торнадо у нас образуются, когда теплый воздух поднимается от поверхности Земли и встречается с холодным воздухом. А град образуется, когда идущий дождь, его капли, ветром задуваются обратно в верхние слои атмосферы, там замерзают и уже падают как льдинки. Мы сделаем эти упражнения совместно с упражнением 2. Read the text and complete the gaps with the headings. Compare with a partner which words help you decide. Нас также просят прочитать тексты и заполнить пропуски соответствующими заголовками. Затем сравнить с тем, что получилось у нашего товарища, и определить, какие слова помогли нам принять решение. Let us look at the headings. Different sizes, то есть различные размеры. Easy to hear, легко услышать. Getting ready to drop, вот-вот упадут. Round and round, это по кругу. Measuring disasters, то есть измеряя катастрофы. Anytime, any place, в любое время, в любом месте. Now let us listen to and read the texts to do our tasks. Let's begin. Tornadoes are one of nature's most violent storms, and they happen in various parts of the world. They can form at any time of the year, although many occur in the spring. Round and round. A tornado is a spinning, whirling wind. When it meets with cold air, it takes the shape of a long funnel or tube, reaching down from a large cloud. It is formed when warm air near the Earth's surface rises and meets with cold air. When the weather conditions are right, this warm air starts to twist as it rises, getting faster and stronger. It is a bit like watching water disappear down the plug hole in your bathtub. If this huge, twisting rope of air hits the ground, it may cause great damage. Tornadoes can reach speeds of more than 250 miles per hour, ripping roofs from houses, uprooting trees, and tossing heavy objects like cars in the air. Measuring disasters. In 1971, a meteorologist named Theodore Fujita developed a scale to show how strong tornadoes are. His scale goes from F0 to F5. It doesn't calculate strength based on wind speeds, but the damage a tornado causes to homes and other buildings. B. Hail. Different sizes. Hailstones are lumps of ice. They can be as small as peas or as big as cricket balls. In Kansas, USA, a hailstone fell that was 44.5 centimeters across. Getting ready to drop. Hail is formed when raindrops start to fall. Before they reach the ground, they are blown up into the clouds again by strong winds. There, they freeze into balls of ice
and the wind in the clouds bounces them up and down. As the frozen raindrops rise and fall like this, they get even more thickly covered in ice from the water inside the clouds. Eventually, they get so heavy that they fall to the ground as hail. Easy to hear. When big hailstones fall, they make quite a noise hitting roofs and pavements. Cars and buildings are damaged, and plants and crops are destroyed. Driving during a hailstorm is also very dangerous as the roads become slippery. Now let us check our answers. Anytime, any place. И какие слова помогли нам принять решение? They happen in various parts of the world. They can form at any time of the year. То есть могут возникнуть в любой части мира и сформироваться в любое время года. The second heading is round and round. И какие слова помогли нам принять решение? Spinning, whirling, shape of a long funnel or tube, twist, twisting rope. То есть кружиться, вращаться в форме такой длинной трубы, но тут имеется в виду основание торнадо. Twist — это быть закрученным, да, тоже вращаться. Twisting rope — вращающаяся веревка. The third heading is measuring disasters. То есть давать оценку, измерять уровень катастрофы. И какие слова помогли нам принять решение? Scale — это какая-то шкала. How strong tornadoes are, насколько сильный торнадо. Calculate strength, то есть рассчитать силу. Damage a tornado causes, то есть ущерб, который торнадо может причинить. Paragraph 4 is different sizes, то есть разные размеры. И какие слова помогли нам принять решение? They can be as small as peas or as big as cricket balls, то есть то, что у нас градины могут быть маленькими, как горошек, или такими большими, как шары для крикета, наводит нас на мысль, что они действительно разных размеров. Paragraph 5, getting ready to drop. То есть перед тем, как упасть на землю. И какие слова? Start to fall, before they reach the ground, bounces up and down, rise and fall. Здесь описывается процесс, как градины у нас формируются. То есть капельки дождя. Когда начинает идти дождь, они вот-вот коснутся земли, а ветер их задувает обратно. И там в облаках они вверх и вниз перемещаются. То есть, ну согласитесь, капелька дождя вряд ли будет такого размера. И вот этот принцип, когда они падают и поднимаются, дополнительно наращивает на них новые кусочки воды и, соответственно, новые кусочки льда, потому что они замерзают. И вот такого размера они у нас получаются. Ну, размеры мы знаем, да, какие могут быть, совершенно разные. And the last paragraph, easy to hear. То есть их легко очень услышать. And the expression make quite a noise, то есть производит серьезный шум какой-то, помогает нам принять решение. Здесь описаны достаточно интересные процессы. Давайте переведем текст, чтобы для нас секретов никаких не оставалось. Торнадо — это одни из наиболее опасных, яростных, да, каких-то природных явлений, и случаются они в различных частях света, ну или мира. Они могут сформироваться в любое время года, хотя часто возникают весной. Торнадо — это вращающийся ветер. Когда он встречается с холодным воздухом, он приобретает форму трубы, которая протянута от большого облака, как здесь, до самой земли. Он формируется, когда теплый воздух у земной поверхности поднимается и встречается с холодным воздухом. Но это где-то, видимо, здесь происходит. Когда погодные условия подходящие, ну, естественно, для формирования торнадо, этот теплый воздух начинает закручиваться в тот момент, когда он поднимается. И с высотой кручение становится все быстрее и сильнее. Это почти так же, как наблюдать, как вода исчезает в сливном отверстии вашей ванной, например, или раковины. Если эта огромная вращающаяся веревка из воздуха проходится по земле, она может вызвать огромные разрушения. Торнадо по скорости могут достигать 250 миль в час, но это где-то 400 километров по нашей системе исчисления, чуть больше даже, срывая крыши с домов, выворачивая с корнем деревья и поднимает такие тяжелые объекты, как машины, в воздух. В 1971 году метеоролог по имени Теодор Фуджита разработал шкалу для того, чтобы показывать, насколько сильны торнадо. На этой шкале есть деление от F0 до F5. Эта шкала не рассчитывает силу, которая основана на скорости ветра, но рассчитывает ущерб, который торнадо наносит домам и другим строениям.
Теперь град. Градины — это кусочки льда. Они могут быть маленькими, как горошины, или большими, как шары для крикета. В Канзасе, что в США, однажды выпал град, градины которого были 44,5 см в диаметре. Представляете, почти полметра. Град формируется, когда дождь начинает идти. Прежде чем капельки дождя достигнут земли, сильный ветер задувает их обратно в облака. Здесь они замерзают, превращаются в шарики льда, и ветер в этих облаках их гоняет вверх и вниз. Таким образом, замороженные капли дождя набирают лед и становятся больше. В облаке, мы понимаем, тоже есть вода, и эту воду они тоже используют для того, чтобы формироваться. Ну и в конце этого процесса они становятся настолько тяжелыми, чтобы ветер уже не мог их удержать, и они падают на землю в виде градин. Когда падают большие градины, они производят очень сильный шум, ударяя по крышам и тротуарам. Обычно это повреждает машины и строения и уничтожает растения и поля. Crops — это здесь урожай. То есть сельскохозяйственные поля сильно страдают, и град побил растения. Поездка на машине во время града тоже очень опасна, так как дороги становятся очень скользкими. Но, естественно, у вас между асфальтом и колесом прослойка льда. В летний период на летних шинах действительно очень опасно. Now exercise 3. Find words in the text that mean forceful, то есть сильный, different, различный, leave, покидать, harm, наносить ущерб, made, сделать или заставить кого-то. Chunks. Chunks — это круглые глыбы, наверное, такие круглые камни. Created — созданный. And the words in the texts are violent, various, disappear, damage, formed, lumps, formed again. Exercise 4. Listen and read the text again. Tell the class 3 things you found interesting in the texts. Но это мы уже сделали, осталось только сказать 3 вещи, которые нам показались интересными. Ну и, например, вам показалось интересным, что tornadoes can reach speeds of more than 250 miles per hour. There is a scale to measure how strong tornadoes are. There was a hailstone as large as 44.5 centimeters in width. То есть те факты, что ветер в торнадо может достигать скорости 250 миль в час, что существует шкала измерения силы торнадо, и то, что выпал град в Канзасе, градины которого были почти полметра в диаметре, безусловно интересны. Think. Imagine you experienced either of the two disasters. Describe your experience and feelings. Здесь вас просят представить, что вы пережили одну из этих катастроф. Опишите ваш опыт и ощущения. And you can do it the following way. I was visiting my grandfather's farm one afternoon when the sky started to turn dark gray and it became very windy. In the far distance, I noticed a long dark funnel or tube. I realized it was a tornado that was moving towards the farm. I suddenly felt very scared and screamed for my grandparents. Fortunately, they have an underground shelter where we climbed down in to protect ourselves. The tornado passed over us. It was a very frightening experience with a horrible noise as the tornado ripped roofs from the buildings and tossed heavy objects like trees into the air. When it finally passed, I was so relieved and very happy to be alive. Здесь у нас рассказ о том, как человек пережил торнадо. Вы можете подумать о том, как вы пережили град. Exercise 5. Listen to someone explaining how to create your own tornado and fill in the missing information. Нам предлагается послушать человека, объясняющего, как мы можем создать свое собственное торнадо, естественно, не такое разрушительное, как в тех текстах, что мы с вами читали. И прослушивая этого человека, нужно заполнить соответствующие пропуски. So let us listen, as it is going to be very interesting, I think. Let's begin. Create your own tornado. A. Half fill a plastic bottle with water. B. Add tiny pieces of paper. C. Cover the top of the bottle with a piece of sticky tape. D. Poke a hole in the center of the tape for the water to flow through. E. Turn an empty bottle of the same kind upside down on the first bottle. F. Tape the openings together with waterproof tape.
G. Turn the bottles so that the one with the water is on top. H. Swirl the water around faster and faster. I. The water and tiny pieces of paper whirl like a tornado. Что ж, очень интересный эксперимент по созданию собственного торнадо. Нам нужно наполовину заполнить пластиковую бутылку водой, добавить маленькие крохотные кусочки of paper, бумаги, закрыть горлышко бутылки кусочком липкой ленты, может быть даже скотча, tape, проделать в этом скотче a hole, то есть дыру, в самом центре, чтобы вода могла через нее проливаться. Затем вверх головой поставить такую же бутылку on the first bottle, то есть на предыдущую. Здесь заматываем скотчем или какой-то другой водонепроницаемой лентой, переворачиваем бутылки, чтобы та, которая у нас с водой, оказалась on top, сверху. Дальше мы видим, что идет вращение бутылки, все быстрее и быстрее, и в конце должно получиться нечто подобное. Если вы вдруг заинтересовались и будете делать, делайте это в ванной, или на какой-то клеенке, чтобы не намочить все вокруг. And exercise 6. Create a tornado yourself, use the instructions in exercise 5. И здесь, собственно, для вас задание, то есть сделать свое собственное торнадо. Да, изучение английского бывает еще достаточно весело. Главное, чтобы ничего не намокло. Exercise 7. Think. Read the saying. What does it mean to you? Discuss. Нас просят прочитать поговорку и сказать, что она значит для нас. И обсудить это все. Words of wisdom. Don't knock the weather. If I didn't change once in a while, 9 out of 10 people couldn't start a conversation. King Hubbard, author. То есть не ругайте погоду. Если бы она периодически не менялась, 9 людей из 10 не могли бы начать диалог. And you can say, the weather is something we all have in common and is often used to start a conversation, especially when there is a sudden change in it. Да, погода — это действительно то, что общее у нас у всех, и мы частенько используем какую-то перемену в ней для начала диалога, это правда. So that is all for today. Thank you. It was a pleasure again. Hope to see you soon and bye-bye.